вами я, Алина. Алина Саманец. Да. И мы сегодня играем в эту штучечку. Ну, это не штучечка, но окей. Я, знаете, почему хотела с вами это сделать? Я хотела посмотреть, и вы, наверное, тоже хотите посмотреть, как против этого играет Бибиха. О, вот он. И да, мне выпала Биби. И вот такие, воу, у тебя ее не было. А у тебя еще гаджетов там дофига должно быть. Ну, я не знаю. Ладно. О, роботы. Пошел отсюда. Пошел. Я только что понимаю, что я могу потом своей этой вот штукой розовой отбивать этого робота вот так вот. Ох. Ну, короче, всем привет. Я, наверное, не сказала, но окей. Всем привет. Если, конечно, это правда. На, блин. О, с нами Нани. Это нормальный персонаж. Вообще крутой. Я так скажу. Не Нани на первом месте, а вот Бибиха на втором. А вот на втором... Конечно же, Булитус. Тун-тун-тун. Ну, конечно, он же крыса. А, не, на втором... на третьем месте у меня Роза. Ведь это полнейший танк. И пипец. Стоп, точно, робот. Маленький Пип, точно. Пип ее, типа, будут. А я отвлекать, смотрите, когда он там будет эти вот штуки пускать, я могу его эту вот штуку отбивать. Не делай такого. Нет. Нет. Блин. Давай, я думаю, что ты справишься. Давай. Стоп. Смотрите, сколько времени. Стоп, обычный? Это что за фигня такая? Что ли скоро будет эксперт и так далее, как в этом вот? Блин. Ну это нормально, у нас вроде бы бокс вообще нормально, не идет. Давайте вообще мы такие крутые, такая команда. Ура! Ладно. Мы типа выиграли. О, точно! Ладно. О, Спартак. Нормально. И любой из них это может быть Даниил, который 100 лет назад, наверное, не заходил в Браво. Ну ладно, пофиг на него. Ладно. Оп! Все, это самое легкое будет. 632 П. Ой, я просто сейчас заплачу от смеха. Еще бы не хватало, чтобы я бы взяла. Блин. Мою. Ой, я этого тогда. На. Они что ли сейфы хранить не умеют? Ну ладно. Я пойду на встречи приключения. Ой. Ну давайте, подойдите. Нате, на! Пипец какой-то. Я была рядом. Я бы тогда там сдохла. И вот такие, Алина, а чё у тебя другой этот вот ник? Ну потому что я очень люблю Нани и хочу, чтобы у меня ник такой был. Чтобы все понимали, что я фанат Нани. И я слышу всегда слухи о том, что если назовешь своего персонажа, это что такое? Ну ладно. Если назовешь именем своего персонажа из Бравого, тогда он тебе обязательно выпадет. Ну я, блин, там Леона, Кроу, не хочу никого, не хочу. Я хочу одного. Нани.
И теперь я задаюсь вопросом, почему они мне двое не выпали? Потому что мне уже 2 целых персонажа выпадали вчера. Это на своем основном аккаунте. Вообще пипец какой-то. Ну ладно. Cigarettes? У меня достаточно монеток. Ну ладно, я там... Что там у меня в магазине? О, ну ладно. О! Я слышала, что где-то можно там взломать взломать магазин. Тогда давайте попробуем. Я вроде бы помню. Мясо. Гемиск. Вроде бы. И вот эта буковка с 1. Потом надо поискать команду. Вперед. Кнопочка отмена. И так 3 раза. И сейчас как только появится. Все. Теперь надо пойти в новости. Вроде бы. Вот так вот пролистать. Вот так вот. Вот так вот. Все, нет. Блин. Ну ладно. Меньше всего трофеев. Испытать. Надо 2 раза вот так вот. А не. Да, 1. Подойти. 1 раз этого робота гасануть. Так, теперь надо вот этого. 1, 2. Теперь вот этого вроде бы. Весь ролик не помню. Ну, может быть. Вот, видите, ульта у нас, да? Она нам пригодится. Жалко, что здесь нет кубиков усилений.